Добрый день. Меня зовут Староводов Александр Николаевич. Я являюсь генеральным директором фирмы «Специальный монтаж-сервис», которая занимается изготовлением нестандартного выставочного оборудования и застройках выставок в музеях и на выставочных площадках. У нас специализация на профессиональном музейном оборудовании, как то витрины, витрины с климатоконтролем, витрины для постоянного хранения, также хранение, открытые хранения. Все, что требуется для оборудования музея на профессиональном уровне. У нас называется предприятие нестандартного музейного оборудования. То есть мы изготавливаем конкретно под помещение. Тут есть проем, хотят витрину именно туда. Если вот некоторые организации делают витрину, у нас есть 700 на 700 и 700 на 800, а нишу условно 780. 700 поставить зазоры остаются, 800 не влезет. Мы изготавливаем витрину именно 780, чтобы она вошла в эту нишу и красиво встала, заполнила эту нишу. По поводу решения нестандартных задач, у нас поступила задача изготовить витрину, бронекапсулу, которой не было бы несанкционированного доступа со всех сторон. Как вы видите, колпак абсолютно со всех сторон закрытый. Поднять его невозможно, он приварен к металлическому основанию. Но предмет находится внутри. Чтобы этот предмет достать, надо сделать много операций. Сначала открыть дверь. Здесь уже смонтирован датчик сигнализации. Уже на этом этапе идет тревожный сигнал. Потом надо иметь пульт. В данном случае это просто механический пульт, который отключается и находится у кого-то. Можно также поставить радиопульт, можно поставить с ключом любое управление. И дальше происходит опускание платформы. Это тоже бронированная вещь, то есть даже просто взломав дверь, туда добраться невозможно. И только после этого можно заменить предмет. Но все начинается с дизайн-проекта. Дизайн-проект создается на основании ТЭПа, тематико-экспозиционного плана. То есть дизайнер смотрит предмет, который должен, или предметы, которые там должны располагаться, пожелания музея, как они хотели бы его видеть. И в зависимости от этого он уже эскизно нам предоставляет витрину, какую бы он хотел видеть. Дальше включается мой конструкторский отдел, который конструирует витрину, исходя из пожеланий дизайнера, музея и нормы правил по экспонированию. Используется стекло, МДФ класса М1, краски акрилатные, не содержащие полиэфирных и всяческих там прочих химических летучих веществ. Все материалы абсолютно химически нейтральны. Начало создания любой витрины – это металлический участок, на котором происходит изготовление каркаса витрины. Каркас состоит из металлических труб. Вот они здесь на стеллаже. Дальше они распиливаются. Здесь распиливается металл. На этом двухшпинельном станке распиливается алюминиевый профиль, куда, собственно, вклеивается потом стекло или наклеивается, в зависимости от типа витрины. Тут же происходит их сборка. Это сварочный участок. Здесь происходит сварка профиля. Это участок непосредственно на изготовление триплекса и стекла. Сначала стекло нарезается на раскроечном столе, потом на этом столе собирается в триплекс, заготовку для триплекса, после чего поступает в печь для запекания триплекса. Там она спекается, и после запекания обрабатывается на 12-шпинельном станке автоматическом, который шлифует, полирует кромку, моется и поступает уже либо на сборку в цех, либо, если вот колпаки, здесь же они клеятся. То есть вот сейчас в Пушкинском музее будет выставка открыта в ноябре месяце. Это вот колпак, например, для статуи Мадонны с младенцем. То есть он большой, тяжелый, но
зато он отвечает всем требованиям по безопасной эксплуатации предметов искусства. Торговое оборудование, оно не требует такого подхода к внутреннему климату витрины. Потому что торговое оборудование, оно и предназначено для того, чтобы положить, с витрины забрать. Сегодня оно лежит, завтра не лежит. Музейные же предметы, к ним большие требования по сохранности предъявляются. И поэтому наши витрины являются практически герметичными, но с небольшим воздухообменом, потому что в вакууме хранить тоже нельзя. И торговое оборудование этим отличается, но вот, как правильно подметили, особенно в последнее время, с этой новой системой тендеров, от которой страдают все организации, потому что люди не понимают, что они должны сделать на выходе. И получают, а музей обязан заключить договор с этой организацией, потому что она не в реестре, она не в черных списках, она нигде, она дала наименьшую цену и подтвердила все требования ТЗ, что она их выполнит. На деле же, к сожалению, такого не происходит. Стекла должны быть защитой от ультрафиолетового излучения. Свет внутри витрины должен тоже быть холодным, но холодным не по цветовой температуре, это варьируется как раз от того предмета, который там экспонируется. Именно не нагревать объем витрины. Кратность воздухообмена должна составить 1/10 объема витрины в час. Она должна быть защищена от проникновения пыли. И стекло должно быть травмобезопасным, потому что оно в местах общей доступности стоит витрина, и кто-то может ударить вандально или случайно. И стекло не должно разбиться так, чтобы повредить предметы. Здесь находится участок деревообработки, непосредственно сборочные стапели, станки, вертикально-расстроечный, горизонтально-расстроечный, присадочный станок, станок с ЧПУ, вертикальный фрезер. Ну и, соответственно, здесь происходит распиловка, сборка, и после чего в окраску и потом на сборку. Вот, собственно, практически весь цикл производства, который позволяет изготавливать музейное оборудование, я считаю, в очень даже неплохом качестве.